Большая коричневая стенка сильно мешала мне жить, поэтому я решил от нее избавиться. Для начала разобрал все содержимое стенки и отмыл ее. В какой-то момент жена решила мне помочь. Правда, помощь была больше пассивная, чем активная. Загрунтовал стенку в 2 слоя грунта и начал красить. Избавиться от массивных шкафов можно было только растворив их. Поэтому было решено красить шкафы в цвет стен. И это было самое верное решение. Стенка не просто растворилась, она как будто уменьшилась в размерах, вытянулась и постройнела. Таким образом, я избавился от той стенки, что меня так раздражало. А все секреты практичного и недорогого ремонта по ссылке в шапке профиля.